Весной мы поставили бытовку, а уже осенью накопили денежку и залили фундамент будущего дома-мастерской. Земля у нас глинистая, а вес дома планировался немалый, да и вес некоторого оборудования мастерской порядка 1 тонны. Соответственно, если мы захотим его перенести или добавить нового, то плита этому препятствовать не будет, решили мы. И тогда фундамент дома решили завязать с колоннами и перекрытием. Таким образом, мы получили прочный бетонный монолит, в котором пеноблоки выступают всего лишь забытовкой и берут на себя совсем малую часть нагрузки. Так мы перестраховались и решили сделать фундамент, заливая монолитную плиту. Для колонн сразу сделали выход арматуры из плиты на метр для обвязки, а перед тем для фундамента сначала выкопали котлован, по периметру выложили утеплитель из экструдированного пенополистирола и собрали опалубку из досок. Далее подготовили подушку из песка, щебня и рулоны гидроизоляции, и здесь же заложили гильзу под вход воды и канализацию. А также лучше сразу заложить вход под электрический кабель. Мы знали, что будем делать лестницу бетонную, и сразу распланировали выходы под фильтр, смягчители воды под лестницей. Лучшим местом, по нашему мнению, было именно место под лестницей, и время показало, что это было верным решением, и нам не пришлось делать для этого отдельную комнату котельную. Так мы сохранили полезную площадь. Поверх из стальной арматуры 12-мм связали двухуровневый каркас и залили бетонную плиту. Я уже была на 6-м месяце беременности, и тогда Кирилл, маленькая Лиза, как раз занимались организацией заливки фундамента. В то же время Кирилл сделал навес возле бытовки, и это была наша будущая летняя кухня. В декабре родилась Ева, и с этого момента, можно сказать, пошел отсчет. А дальше началось самое интересное. Будучи дизайнером интерьера, я занялась планировкой и проектированием будущего нашего с Кириллом дома-мастерской. Об этом я расскажу вам в следующем видео. Подписывайтесь на наш канал и будьте в курсе интересных событий в нашей жизни. Папа, меня не сшиви, господи! Это мы. Один там, а другой на бревнах. на бревнах под елкой.